Привет, ребята и девчата, панночки та паничі, доброго вечора. В общем, почалось. Фанатизм процветает насчет Hot Wheels. Вот эти колеса, которые я получил вот последней посылки, я там показывал вот такую картинку. И достал я все колеса и уже заменил на 3 машинках. Эти колеса, сразу рассказываю, дешевые, не по 10 баксов, 1,5-2 бакса где-то стоит, в зависимости от самих колес. Есть колеса резиновые на осях и уже заклепанные. Вот я вот показываю. Это на осях резина. Так сказать, не цветные, а раллийные. Такие покрышечки широкие. Четко подходят на все машинки. Но здесь есть такой маленький нюанс. Колеса одинакового диаметра. Если у машин задние колеса больше, а передние вот такие стандартные, то поменять уже не удастся. Ну, нету задних колес больше диаметром, чем передние. Весь диаметр колес одинаковый. Так что приходится менять на тех моделях, на которых колеса одинакового диаметра. Ну, понятно, да? А то я как бестолковый прям. Есть тут цветные колеса, вот на яркие машины можно ставить, там на, на Барби автомобили, там есть автобусики, ну там разные, да. Ну, я думаю, что не на все машины получается поставить колеса. Вот, допустим, там висит их штук 30, да, и я смотрел, ну, нормальные колеса, и как бы менять на другие, ну, не хочется, стандартные. Потому что там есть вот желтыми полосками колеса, есть оригинальные, не стандартные Hot Wheels'овские, вот эти вот никелированные, а с нормальными колпаками интересными. Много сейчас выпускается таких машин. Вот. Колес здесь 25 пар, да. Так что вот 3 машинки уже, так сказать, заменены. Там не очень много фотографий на 3 машинки, там чуть-чуть сделал для общего обзора. Ну, что еще интересно, заклепки можно не трогать на тех машинках, на которых меняются. Да, вот это вот старые колеса, то, что я повыламывал с них. Вот, да, заклепки можно не менять, потому что, допустим, на осях колеса, вот эти вот выломал, не знаю каким способом, ну, аккуратно надо, конечно, там очень такая проволока прочная, стальная. Вот, короче, я одно колесо разрезаю, накаляю нож и разрезаю колесо напополам и просто его снимаю. Потом откусываю кончик и вытаскиваю колесо. Все. Заклепку откусываю. Вот такие дела, чтобы не портить машинку. Потому что когда начинаешь там заклепку эту кусать, там, короче, больше крылья пооблазит краска, чем лучше выкинуть эти колеса, чем... Короче, ося, когда ставишь, там немножко надо рассверлить, взять немножко больше диаметр, чем само отверстие, сверло, и вручную там просто почистить как бы. Ну, то, что ося на резиновые колеса немножечко шире, то есть диаметр больше, чем у Hot Wheels'овских проволочек. Вот. Lamborghini, конечно, красную я там намудрил. Я взял паяльник тоненький, такой слабенький, и под паяльником снял дно машины. Заклепки остались целые, потому что колеса на осях заклепанные были. Ну, на красной, на той перламутровой. Короче, видно будет, да?
Но заклепки как бы я так подогнал, что они прям, когда я вставлял, посадил на гель, клей, на супергель и защелкнулись они. Классно защелкнулись. Но в общем сейчас снять просто уже не удастся это дно. Меня резкость это замучила. Что она вот это все время вот... Ну, в общем, вот такие дела. Ну, вот это BMW-шка, да. Блистера у меня нету на Ford и Lamborghini. Только на BMW. BMW была новенькая в упаковке. Ну, вот вроде бы и все. Ездят они классно. Ну, теперь они как бы выглядят уже как натуральная модель. Такая вполне достойная. Такая. Приравнять можно к реальным моделькам в 64 масштабе. Ну, покатать, конечно, вот, допустим, Lamborghini здесь пластик колеса, да, и свободно ее можно катать по трекам. Она будет ездить точно так, как и с обычными стандартными. Ну вот, все, пока-пока, смотрите фотографии и берегите себя.